Еще. Что это делаешь? Я кашляю. Как ты кашляешь? Вот так я кашляю. Хочу пепу. Пепу хочу. Галючу, как ты кашляешь? Покажи маме. Ух, как. Сильно. Хочу. Горлышко болит? Нет. А что болит? Ничего болит. Ничего не болит? Нет. Не болит. Не болит. Здорова ты? Здоровая? Какая ты здоровая? Покажи. Какая ты здоровая? Я Ну хорошо. Ой, а разве здоровые кашляют? Да. Нет, здоровые не кашляют. Ведь это не кашляет. Ой, принцесса вообще не кашляет. Принцесса вообще умница. Она здоровая и не кашляет. Я кашляю. Значит, ты не принцесса? Да, я принцесса. Ты принцесса? Какая принцесса? А? Как зовут принцессу? Как зовут твою принцессу? А вот принцессы так не делают. Как? Как принцессу зовут? А? Как тебя зовут? Россия. Просто София? Не принцесса София прекрасная? Надо котик. Тебе 2 годика, а скоро будет сколько? Правильно, 3. Только громче говори. А про елочку споешь песенку Деду Морозу? А ты помнишь песенку или забыла? А? Надо котик. Тебе 2 годика. А ты песенку помнишь про елочку? Да. Спой, пожалуйста. Дед Мороз придет, мы будем петь песенку. В лесу? Не помнишь? Надо котика. Да мы услышали, что тебе 2 годика, доча. А про елочку спой песенку. Не сяду боёйка, надо котика. А про что хочешь? Спой нам песенку, любую. Какую хочешь? Дальше. В лесу родилась елочка, в лесу она. Что делала? Нормально говори. Росла. Зимой. Ну, конечно. Зимой. Пока. Зимой и летом. Я тебя поцелую, сиди там. Все, садись. Зимой и летом стройная София. Ты что, не знаешь песенку? Забыла? Ну давай. Мишка. Такой Топ. А как, вот как он рассердился. Надо же сказать, что было. Почему он рассердился. Мишка косолапый. По лесу. Шишки. Ну? О, топ! Здорово! Умница моя. Молодец. А песенку про солнышко споешь? Я на солнышке. Про кого? Про елку? Ну напой, я не знаю. Про елочку? Ну давай. В лесу. Зимой. Зеленая. Ну спой песенку, потом на руки, Зань. Вообще кашу ты кушаешь, какие руки? Вот видишь, как уезжает кресло? Сядь, пожалуйста, на место. Сядь, пока не упала. Чепуха такая. Я тебя люблю. Как ты любишь? Давай лодиком будем. Ой, все, София.
Все, выключаем. Машине.